по постанове Кабинета министров Украины от 8.04.2015 года номер 231 может быть как частные физические лица получить кредитные ресурсы на условиях 30% погашения тела кредита за счет державных средств. Это речь идет о частных домах, квартирах. Люди могут использовать эти деньги на замену энергосберегающих окон, отопление, менять радиаторы со старых конструкций на новые, более экономные, более с высоким коэффициентом полезного действия, ставить приборы учета, использовать систему освещения более экономичную. Это, в частности, очень приемлемо для Объединение совладельцев многоквартирных жилых домов. У нас уже такие примеры есть по Чернигову. Когда мы говорим, под какой же процент могут использовать эти кредитные ресурсы кооперативы, дома, где организованы объединения совладельцев, многоквартирных домов, то речь идет от 40%.